Я не могу подойти к своему дому, потому что все пространство заполнено лошадьми. Это не описание кошмарного сна, а реальная жизнь. Вы скажете, что этого не может быть, а я отвечу: может. В Ижемском районе Республики Коми. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. В минус 30 лошадь верный помощник. Никакая техника не заведется, а лошадь поедет, дрова привезет. Мы заправим лошадь водой и поедем в лес за дровами. Это музыка The Fool. Отправляемся мы в тур. По дорогам мы ухаба, к мужикам и бабам. Я родом из Ижемского района, лидера по коневодству в Республике Коми. У меня папа держал коня, его звали Вермут. У всех моих друзей были лошади, у некоторых даже не по одной. В начальных классах у нас было развлечение. Вместо телефонов мы ехали с родителями за дровами или за сеном. После этой работы, если повезет, нам давали лошадь сводить, напоить. Мы, конечно, злоупотребляли, привязывали к саням санки, ездили, катались и лошадь приводили домой, еще более уставшие, чем после работ. Конные гонки — это один из брендов Ижемского района. Каждый год летом и зимой проводят скачки. Очень зрелищное и масштабное событие. Летом соревнуются на празднике Луд, а зимой в феврале, в тот же праздничный день 23 февраля, либо что-то около этой даты. Возродил скачки на лошадях в Ижемском районе Василий Иванович Чупров. Со временем, вот видите, сегодня уже лошади не интересуются только молодежью. А у нас в свое время, когда мы были молодыми, это была единственная радость лошади. У нас проводили раньше соревнования до революции, после революции конные соревнования проводили. И на зимние, и летние. В 1963 году последний раз соревнование было, случилась авария, после этого запретили. То есть погибла лошадь, и два мужика не погибли, но были очень сильно травмированы, столкнулись во время скачек. Василий Иванович 1988 года возродил конные соревнования, и каждый год, кроме пандемии, гонки проводились. Участвовало когда-то первые годы 60 лошадей, представьте себе. Призы тогда были хорошие, совхозы составляли призы. Сбруя, полный комплект, седло, цветной телевизор, еще ни у кого не было цветных телевизоров. Поросенок, теленок, вот такие призы были. Сейчас же приз... Не имеем права вручать приз больше 3000. Потом появились очень хорошие лошади, рысаки, скакуны. Привезли ребята ради интереса. А местные, правда, стали им проигрывать. Из-за этого они не стали участвовать. Остальные стесняются, боятся, потому что не любят у нас мужики проигрывать. Один из первых участников соревнований после Возрождения был Андрей Геннадьевич Рочев. Он житель деревни Гам Ижемского района. Сейчас у Андрея Геннадьевича около 10 коней и лошадей. Это баян. Роттай. Кыска. Характер сбор. Характер сбор. Спокойный. Коксы моими дойдlik мукча оставили гараж яздурасли, шиязурас. Рымты бурамунес. Ау, бзай прихотливый есть. Позже улан, как-то круглый год видеть. Оскун мунес. Чойнеса, как-то мы сейчас чойнес. Не смог пройти мимо и заглянул к самому резвому коню Ижемского района, к стимулу и к его хозяину. Некоторые мейки чань воды, лаппеля мечтаем. Меня мейки каждый будто Ордеччады соревнования участвуют первое место. Да, стимул смерча быстрее волос Ижемского района, сколько Ну, они меня будем надо брать чистокровные брави. Это полкровные, мамус местные, а есть орловские. А мы с байка с дасвита участвовал турнир. Дасативо районный у нас такой вежливый скачен. Куч голопен исталасный, я первое место остался почти. Предком всех современных домашних лошадей считается дикая лошадь тарпан. Тарпаны разделяются на две подгруппы – лесные и степные. Считается, что от лесных как раз таки происходят европейские породы современных лошадей. Например, мезенская и печорская лошадь. По статье на Яндекс.Дзене канала «Загадочный север» можно понять, благодаря работам 1993 года
Архангельской НИИ сельского хозяйства Россельхозакадемии мезенскую породу лошадей удалось сохранить. Что не скажешь про печорскую породу лошадей. Как раз печорки обитают в республике Коми, в Вижемском районе, в бассейне реки Печора. В нашем селе лошади имеют свой собственный стиль. Давайте искать, какой образ лошадей совпадет с человеческим образом. Лошадь Dead Inside, с челкой, падающей на глаз и в одежде черно-белых оттенков. Майкл Джексон стиль. Total White. Образ составлен полностью из белых вещей. А вот непростой модник с длинными волосами и с челкой на глаза. Еще и от меня прячется, вот скромняшка. Наверное, первый парень на деревне — редкий пятнистый конь. Он помощник моего дедушки. Зимой в минус 30 только лошадь помогает в доставке дров для отопления. Техника такой мороз просто не заводится. А весной на лошадях кто-то и пашет картофельные грядки. А в межсезонье, когда вся работа закончена, а сенокос еще не начался, лошадей выпускают на волю. Они собираются всей мощнейшей лошадиной сельской бандой и гуляют по селу. Таким образом, сельские стиляги, я бы сказал, образуют ОПГ непарнокопытных. Лошадки в древние времена разводились на всем севере Евразии. Верой и правдой они служили в крестьянских хозяйствах и на государственной службе. Лошади были в роли автомобилей, а даже больше. На них доставляли почту, через огромные глыбы снега доставляли стройматериалы, пахали землю и во многом другом лошади выручали рабочих крестьян. Но работа на лошадях не потеряла свою значимость. Разве что меньше хозяйств держат лошадей. На формирование печорской породы влияли эстонская лошадь, лошади Приуралья и Западной Сибири. Их в Вижемский район привели в 16 веке староверы и выселенцы из Московской Руси. Под влиянием суровой северной природы порода развивалась вдоль бассейна реки Печора, поэтому и название – Печорская. В прошлом столетии в селе Усть-Цильма работала опытная станция. В ней было около 50 лошадей печорской породы. Станцию закрыли. Теперь печорский вид специально не разводят. А лошадей печорской породы можно встретить лишь в далеких селах Ижемского и Устилемского районов, а также в селе Мутный Материк Усинского городского округа. Но все же, почему стоит сохранять породу печорских лошадей в современном мире? Во-первых, эта порода является национальным достоянием России, и каждая страна во всем мире очень блюдет, бережет, сохраняет и улучшает свою породу. Во-вторых, до сих пор печорская лошадь широко используется местными жителями, потому что, несмотря на приход техники, там бураны, снегоходы, грузовики, трактора и так далее, печорскую лошадь до сих пор используют, насколько я знаю, и на вывозе леса. Местные жители на сенокосах, да, вот, много где. В-третьих, сейчас мир очень претерпевает изменения, скажем, и очень популяризируется конный спорт и во всем мире, и, скажем, в России, и в Республике Коми, в частности, этим занимается много людей, фанатов, любителей этого дела. И печорская порода в силу своей добронравности, поскольку народная селекция не допускала до разведения злобных, агрессивных, нервных, возбудимых лошадей. Таких лошадей сразу убирали, они неудобны в использовании. И оставались мягкие, добрые, покладистые, контактные к человеку лошади, дружелюбные, которые сейчас очень востребованы для детского конного спорта. Мы отправились в гости к Михаилу Андреевичу в Вижемский район, в Краснобор. Михаил Андреевич практически всю жизнь держит лошадей. Сейчас ему 70 лет. Свое дело не бросил. У него 8 лошадей. Этот живой вес этой лошади было до 900 килограммов, 700, 900 килограммов. А преимущественно местной печорской породы лошади, у него длинная шерсть, короткие ноги, вот, мохнатые ноги. Это особенность, если, например, американский рысак или русский рысак по снегу, они будут ходить по глубокому снегу. И шаг, постановка шага у этой печорской лошади правильная. На чем едем? Hey, true, bet that up for the track. Go take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Печорские лошади, как танки, они могут на улице жить. И расходует кислород, это из крови, 400 метров он может выдержать вот так. Без дыхания, то есть? Без дыхания. Берет живок, например, когда вот хищника или вот кого спасается. Во время съемок этого фильма я заразился болезнью. Она проявляется так. Когда видишь лошадь, сразу всматриваешься. Не печорская ли порода она?
А лошадь печорской породы отличается от других лошадей внешностью. Высота в холке достигает до 145 сантиметров, то есть лошадь невысокая. У лошади удлиненная рамка корпуса, короткие коренастые ноги с хорошей оброслостью, которая защищает ее во время передвижения по вязкой снежной дороге. Недлинная шея, аккуратная голова и маленькие ушки. Также у печорской лошади приятная линия верха, без лишней округлости. Основная масть печорских лошадей – вороная, гнедая, буланая и рыжая. По словам известного краеведа из деревни Дьюр Владимира Егоровича, раньше лошадь была, как сейчас, машина. Чем лучше конь, тем статуснее хозяин. На данный момент печорская порода лошадей стоит на грани исчезновения. В 2000 году в Республике Коми была принята республиканская целевая программа развития коневодства в Республике Коми на 2000-2005 год. Но из-за нехватки финансирования работа над проектом была приостановлена. ВКонтакте создана группа «Печорская лошадь». Это ребята, когда-то жившие в Республике Коми, сейчас в Самарской области, занимаются возрождением печорской породы. Возрождение породы – это сложный процесс, я вам рекомендую перейти по ссылке в описании этого ролика и самим изучить информацию, как у них происходит восстановление печорской породы лошадей. И может вы, если захотите помочь финансово или еще как-то, то тоже пишите им прямо в группу. Вы знаете, если мы возродим породу печорская лошадь, то на основании этого сможем заниматься туризмом в регионе, ездить вместе с туристами на лошадях печорской породы. Вот, например, как случилось с карачаевскими лошадьми. Клыч Герий Урусов, человек, который возродил карачаевскую породу лошадей и совершил восхождение на Эльбрус. Вы представляете, на гору на лошадях. Но это же просто чудо. Мы также можем восстановить печорскую породу лошадей и совершить экспедицию, поход по тем местам, по тем дорогам, где мои предки, например, ходили до Ижемского района, также до других сел, через лес, через болото, как они это все добирались, мы это все можем восстановить. Я вот сниму ролик. На ВДНХ в Москве располагается Центр национальных конных традиций, деятельность которого направлена на возрождение традиций верховой езды. В центре располагается первый в мире интерактивный музей лошади, конный театр, демонстрационная конюшня, и в летний сезон на выводных кругах свое мастерство показывают всадники Кремлевской школы верховой езды. Сегодня особенно важно возрождать, сохранять и передавать национальные конные традиции как основу культурного наследия России. И у нас есть шанс у печорской породы лошадей.